выходя в лес, на прогулку, попадая в какой-то парк, я смотрел на любое дерево, и я уже видел, да, в нем, сколько в нем выйдет заготовок. Из этой ветки даже можно выточить бочонок, из этой ветки можно выточить ступку, да, там, из этого ствола можно сделать чанах. На любое абсолютно дерево ты смотришь, и у тебя уже вот все, зарождаются идеи, да, новые идеи, что ты вот, что бы ты из него такое интересное выточил. Когда во что-то вкладываешь труд, ты начинаешь это любить. Этот дуб можно использовать под фрукты, можно использовать поджаренную картошку, поджаренное мясо использовать. Оно экологически чистое, это дерево. С этой посуды шорба, то есть ты не покушаешь. Она рассчитана на масло, там на кашицы какие-то, на салаты она рассчитана, да. Но именно кипяток, горячий шорба, да, там, потому что у нее температура чуть больше, да, 100 градусов бывает, она не рассчитана. Ясень, он вообще сам по себе очень красивое дерево, когда его покрываешь морилкой. Каждый узор выделяет, да, то есть текстура его вообще очень богатая. Каждое изделие, оно носит только свой узор, то есть как отпечатки пальцев человека. У каждого свой отпечаток пальцев. Липа Гойвельде картлар называли кашыр дерек. Почему его так назвали? Потому что из него делали кашыр. И когда я стал изучать, почему именно это дерево, то есть его природа, его характер, его вообще химический состав, оно температуростойкое. В нынешних реалиях это дерево используют для обшивки саун. И сегодня я и не встречал, потому что у нас в Крыму как бы ее мало растет, и как бы ее и никто не трогает. Я сам живу в Бахчисарайском районе, село Богатырь. Его старое название Бахадыр. Здесь очень красивая природа. Я выхожу с детьми, мы здесь гуляем, да, здесь речка, озеро. Здесь очень красивая природа. Фундуковые рощи даже есть, где они именно идут рядами, прям видно в лесу, да, заросшим. Груши старые, да. Сам джемат очень здесь добрый, очень хороший. Как бы тучи над моим народом, да, не сгущались, он всегда встает с колен и продолжает идти. Горжусь, да, своим народом, что я именно здесь, да, в Крыму, и я нахожусь среди него, и вместе с ним переживаю и радости, и горести.